З нами на зв'язку з кайпом Марія Орловська це лікар натуропат І Сьогодні ми продовжуємо говорити про ці подарунки природи, які можуть покращити наше здоров'я. Черга за малиною. Доброго ранку, Маша. Альо. Добрий день. Добрий день. А, Маш, ну тут яка ситуація? Мені здається, що всі про малину все знають. Малиною найкраще лікувати захворювання, респіраторні і велику температуру. От завжди чай з малиновим варенням бабуся давала для того, аби застуду прогнати. Але мені щось підказує, що в малини набагато ширший діапазон можливостей. Навіщо ще їсти малину? Я бы хотела начать с того, что малина ⁇ это растение. И у него есть не только ягоды, а есть и цветы, ягоды, листья и корни. Поэтому э, говорить мы сегодня будем не только о пользе самих ягод, но и о пользе э, всех частей. И, э, как ни парадоксально, корешки иногда полезнее, чем плоды. Поэтому начнем мы, конечно, с ягоды. И она э, притягательна тем, что она еще и очень... Вкусная. Помимо того, что мы знаем, что она обладает хорошим мочегонным эффектом, жаропонижающим эффектом, очень много витамина С, витамина В, причем редких В9, В2, много микроэлементов, меди, например, очень хорошо принимать малину людям, которые испытывать хронический стресс, то есть много работают, переутомляются, потому что содержатся определенные микроэлементы, в том числе и медь, и цинк, которые снижают порог возбудимости, скажем так. Тем детям это незаменимая ягода, потому что она вкусная и сочная, и не содержит в себе там шкурки какой-то толстой, еще чего-то, то есть ее можно вводить с первыми прикормами понемногу с другими овощами или фруктами. Багато хто вибач, будь ласка, багато хто просто думає, що малина може викликати в маленьких дітей алергію. Наскільки це правдиво? Ну, на любое полезное, как бы ягода или продукт може бути визивати какие-то реакції. Но в этом случае я советую таким родителям в первую очередь задумываться, задумуватися, чому такого ребенка возникає лергія і винить малину. Поэтому начинать надо и пробовать надо. И просто если возникают аллергические реакции, можно даже не прекращая прием аллергии, просто провести, э, пропить определенные травы, например, хотя бы антипаразитарные или э, убрать на какую-то, если тяжелая убрать на какое-то время сам продукт, но не в нем причина. То есть как бы, малину надо кушать им как можно больше в сезон. Единственное, что ее есть какие-то ограничения у тех, у кого повышенная кислотность, особенно если это стадия обострения, какой-то язвенной болезни. Тут как бы чистый сок малины, конечно, на завтрак употреблять не стоит. Мы говорим сейчас про малину, про натуральный продукт, не замороженный, не отваренный, а просто про сырую малину, скажем так, да? Ну смотри, мы, конечно, говорим с тобой о сырой малине. Если мы говорим о заготовке на зиму, то ягоды надо в идеале морозить. И в таком случае они... Э, намного меньше потеряют, то есть, в принципе, процентов 80 польза в них точно сохранится. И при этом, если вы хотите заморозить как можно больше ягод на зиму, будь то малина, клубника, я советую их сразу блендерить, скажем так, то есть взбивать в блендере и разделять, например, по одноразовым стаканчикам разливать. И в таком случае у вас будет очень удобная форма, вы вытащили и очень быстро оно размораживается. и теряет свою пользу. Поэтому, когда вы заранее перебили продукт, то потом он, расколов его вилочкой, вы его очень быстро разморозите, и именно ту дозу, которая вам надо. То есть не надо размораживать, а на в неделю, неделю да. хранить еще в холодильнике. Это у вас не стоит делать. Что э, касается... Да. Э, в малине еще очень много полевой кислоты, э, поэтому ее советую принимать перед зачатием, или просто э, женщинам, которые э, хотят... Э, хорошо молодо выглядеть. Но э, с древних времен э, считалось, что когда идет хороший урожай малины в славянских э, странах, то был очень э, был очень плодородный год и рождалось очень много деток. Если был не урожай малины, то рождалось очень мало деток. И в этом заметили связь, и поэтому это такая ягода плодородия в плане женского здоровья. Поэтому женщинам ее кушать обязательно. Но есть одно но, если женщина уже беременна... то а, uh, употреблять а, uh, малину она может ну, в обычных дозах, но, например, употреблять листья малины или корни малины можно только после 36-й недели беременности, потому что оно довольно сильно вызывает сокращение матки и используется как рода, рода в проможении, чтобы ускорить процесс родов. Так, що ж, власне, з ягодами розібралися, тепер залишилися квіточки, листячко, стовбури, коріння. Що з того всього їсти не? Ну, съедобное все, но смотри, цветочки можно собирать те, например, которые не опылились, или та малинка, которая завязалась и, скажем, высохла. Да? Все части растения обладают одними и теми же свойствами, только в разной степени, скажем, биодоступности. Да? Вот ягодку мы скушали, мы получили больше сахаров, больше витаминов, но меньше, например, вяжущие свойства или меньше кровоостанавливающие свойства а в листьях, например, наоборот. Поэтому цветочки можно и листья заваривать как чай. Еще лучше, если вы их заранее пожмете и оставите в каком-то эмалированной посуде, и они ферментируются, то есть станут черного цвета. Когда идет процесс ферментации, во-первых, листья приобретают вкус чая, то есть это будет намного более ароматный напиток он будет с легкой ноткой на малины или это вишня ну, какие листья вы будете ферментировать и но при этом еще усиливается биодоступность тех микроэлементов которые входят в состав этого Поэтому э, можно ферментировать, а можно просто заваривать и пить в сборах. Например, э, если вы хотите делать э, сбор от температуры, то туда обязательно входят не только сушеная малина э, или просто малина, там замороженная такая, но еще всегда входят листья малины. А там уже добавляется липа, например, э, математика и так далее. очень быстрым обладает эффектом при бронхиальной астме. Для этого надо 50 грамм корней малины залить кипятком, проварить 20 минут, настаивать час и в 5-8 раз в день принимать по где-то 50-100 миллилитров. Очень хорошо работает этот, скажем, рецепт. И также работает, если у вас есть увеличенные лимфоузлы. Понятное дело, что специально надо разобраться и, может быть, параллельно с этим проводить еще какую-то терапию. Но когда есть увеличенные болезненные твердые лимфоузлы, даже после перенесенных каких-то заболеваний, что говорит о лимфостазе, хорошо тоже принимать, только тогда добавляются еще пижма mm -hmm. и пихта в такой сбор. Что еще? Еще более используется при геморрое как кровеостанавливающее. То есть можно использовать и лист, но если у вас есть возможность использовать корень, то это будет более эффективно. Ну Тим більше що дійсно багато хто з садівників, городників кожного року проріджають малину і викидають повністю всю рослину, ну вона дуже легко і швидко розростається. Так, да, при тому, що ми, наприклад, цвіточки збираємо там місяць, да, то потім весь сезон у нас росте зелень і її треба використовувати. можна зробити, наприклад, настойчині. На Да, то есть и, так же, как и малину можно смешать с медом и хранить в холодильнике, это будет как варенье, да, от э, температуры или просто вкусное. Так можно и нарезать, например, через мясорубку прокрутить листья малины и смешать их с медом, и ваш ребенок будет с удовольствием это употреблять и не думать, что его и при этом лечат от бронхиальной астмы, предположим, да. Или можно натереть на терку, э, крупную терку, корни малины, как хрен, и тоже использовать это э, идеально будет с медом, потому что консервантом, он прекращает окисление любого продукта, который, с которым его смешивают. Таким образом, может намного дольше храниться. Якщо говорити про малину, як про, скажімо так, десертний продукт, я чесно кажучи, залякана з дитинства бабусею про те, що малина з медом це дійсно жарознижуючий засіб. Не їм ну чи боюся їсти малину варення чи малину з тим самим медом, коли не хворіє? Наскільки людині абсолютно ну яка не має температури, наприклад, не має якихось респіраторних захворювань, це може не зашкодити. знаешь пишут нормы очень интересные в нашей литературе то есть там норму чипсов или норму мороженого не пишут сколько можно съесть а вот норму малины я так увидела 50 грамм мне стало как смешно потому что э, считается что человек за сезон должен съесть хотя бы 5 килограмм ягод свежих а малина ну, у нее там сезон ну месяц может быть да? то есть я считаю что если вы будете съедать в день хотя бы 300 грамм ну, то есть, судочек небольшой малины, да, там, на полник или на перекус какой-то, это будет замечательно. Опять же, при том, что у вас, э, вы не находитесь там в состоянии э, обострения э, или не находитесь там на очень раннем сроке беременности. Во все остальные периоды употребляйте столько, сколько ваш организм ее просит. Если вам хочется съесть килограмм, вы после этого себя замечательно чувствуете, поверьте, э, на центр терморегуляции здорового человека малина повлиять плохо никак не может. Дякую, Марія Орловський. Лікарнавторопата, яка була з нами на зв'язку з Ткайпом. говорили про малину. Наступного разу буде ще більше про фрукти і овочі а також взагалі про рослини, які можуть подарувати нам здоров'я. Ну а просто зараз будемо переходити до рубрики під назвою Гороскоп під незмінну якісну музику. Слухаємо і читаємо своє передбачення на день сьогоднішній.